Fiat Альбе, спереди стучала подвеска, не могли понять, в чем дело. Решили, думали опора, но в любом случае решили сначала разобрать, посмотреть. Снял я амортизатор, и вот если его качать туда-сюда, он сразу с провалами и стучит. А так с виду вот смотрим, да, он весь сухой, как бы ничего не скажешь, что ему конец, пока не разберешь. Сейчас запчасти возят в течение часа-двух привезут, поэтому будем менять амортизаторы. А опора, в принципе, целая, живая. Так что сейчас удобно с этим, что машина стоять не будет долго. Сейчас пока вторую сторону разбираю, уже амортизаторы подвезут, поменяю, новые поставлю. И все, и проблема ушла. А то так, когда смотришь на подъемнике, непонятно, где же стучит.